подножью Голгофы я взор направляю. Мою благодарность, Сын Божий, прими. Прославить за жертву Тебя я желаю, за каждую каплю пролитой крови, за кровь, что с чела вместе с потом бежала на камень тогда в Гефсиманском саду. Победу, любовь Твоя там одержала в смертельном боренье за мира судьбу. За крови Твоей драгоценные капли, что тихо струились, текли по святому лицу. Когда на суде Ты стоял пред Пилатом в терновом венце, украшавшем главу. За кровь, что из ран безобразных сочились, когда Тебя били жестоко бичом. Ведь ранами этими я исцелилась, рубцы же остались на теле Твоем. За кровь, что горячим потоком стекала из рук, пригвожденных ко древу креста, за кровь, что подножье креста орошали пробитые ноги страдальца Христа, за кровь, что последнюю каплей упала из тела, пронзенного страшным копьем. Та кровь перед небом меня оправдала, навек примирила с небесным Отцом. Что может сравниться с Твоею любовью? Искуплены кровью грехи все мои. За каждую каплю Твоей чистой крови мое поклонение, Спаситель, прими. Аминь.